Привет! Сейчас вы узнаете, что говорит Сту из Brawl Stars на русском языке. Из этих фраз станет больше понятен его характер. Если вы уже смотрели переводы Сту, то посмотрите мой, он более точный. Поехали! Когда Сту появляется в игре, он говорит эти фразы. Та-та-да-да! Safety last! Безопасность в последнюю очередь! You crazy? Я покажу тебе безумие. Watch this. Эй, ребятки, смотрите. Делаю все это для одиноких котов вокруг. Интересно, где он? Если у него там много котов, значит, он, наверное, где-то в амбаре. Где-нибудь посреди фермы. Я нарываюсь на неприятности. Time to burn some rubber. Пора жечь резину. Эффектный Стю прибыл для... Очевидно, он понял, что он все-таки в амбаре. Следующие фразы Сту говорит, когда побеждает. Кто хочет автограф? Товар с впечатляющим Сту уже в продаже. Возможные побочные эффекты — крутость. Нюхай мои выхлопы, ха-ха. Я наклоняющаяся машина для побед. Это поймут те, кто катался на гироскутере. Этот момент спонсирован хлопьями Cold Crunch. Победители жуют Cold Crunch. Это впечатляюще. Так Сту говорит, когда получает повреждения. It's nothing. Это ничто для меня. If only I could feel the old pain. Если бы я мог чувствовать боль. This machine is getting mean. Эта машина становится злой. Nerd alert. Внимание, заноды! Эта фраза используется для того, чтобы заткнуть человека, который слишком много занудствует. Меня заткнуть ей не получится. Когда Сту устраняет врага, он говорит следующий набор фраз. Если вам уже понравилось видео, вы можете поставить лайк. Ха-ха, я поймал тебя. Оу, ты привыкнешь к этому. Ты провалил краш-тест, тупица. Впечатляющий Сту. Оставь след от шины как сувенир. Эти фразы Сту говорит, когда умирает. Crash and burn, get fixed, return. Круши, зажигай, по новой начинай. I'm okay, I think. Я в порядке, думаю. I'm only a bit broken. Я всего лишь немного поломан. Time to wipe my tears and clean my gears. Время вытереть слезы и промыть шестерни. Ошибки определяют характер. Вау, посмотрите на эти звездочки. Я просто груда мусора. Я почти сделал этот прыжок. Отколбасили... Также нельзя забывать мемный перевод «Wasted» как «потрачено» из GTA San Andreas. Так Сту выражается, когда использует супер, ну или ульту, как ее там называют. Крутись, чтобы победить, детка. Ой, сколько было вопросов по поводу намеков на тиминг в этом выражении, вообще просто невероятное количество. Spin to win, till you drop. Крутись, вертись, пока не упадешь. Dash, dash and crash. Ускорение, удар и авария. Rush, crash. Мчись, разрушай. One wheel kill. Отжиг на одном колесе. Эта фраза везде переведена неправильно. One wheel peel – это отжиг на одном колесе, когда крутится только оно. Некоторые переводят как one wheel kill, но бравлерам нельзя говорить про убийство, иначе игре повысят возрастной рейтинг. Nerd alert. А эти фразы говорю я сам.
Мне нравится делать видео, и я хочу, чтобы их смотрели. Поэтому подписывайтесь на мой канал, смотрите мои видео. С вами был iPhone Geek. Пока!